деревом мне за хвостик, она спит. Ай, ну вот, мы сейчас починим. Починим. Починили и вперед. Господи! Господи! Ай! Продадим сирен. Ой, сейчас починим ее чуть-чуть. Теперь сидим, смотри, только. Продаем сирен. Ладно, я чуть отдохну. Давай, подразлайтесь. Сирена, я тебя создала. Это что такое? Больше программы. О, Господи! Что с сиреной моей? Надо подработать. Надо подработать!